Видите, синички. Вот они туда залетают. Вот, вот. Они и сверху вылетают, и залетают. У них там много глазов. Видите, вылетел оттуда. Ну, попробую сейчас подойти поближе показать. Видите, у них много продушин. Вот в этом сугробе и сверху, откуда они вылетают. Там сбоку я вам показывала, с той стороны, где кормушка. Они вылетают, у них много продушин. Я ушла, а они залетают оттуда, в свой сугроб, вовнутрь. Вот, казалось бы, маленький сугробик, там тоже хворост какой-то, видите, они тоже там делают себе такие вот ночлежки, там тоже они ночуют. Везде, где вот есть это, где валежник, когда покрывается все снегом, вот они там делают себе гроты, туннели и живут. Вот пенсионеры катаются на лыжах.